Идут года, но та победа в мае становится дороже, ближе нам. Предстанем вновь атаки в нашем крае, в которых жарко даже небесам. Вот пулемет строчит, не умолкая, и страх, и долг слились в одном строю, и землю на кусочки раздирая, снаряды гложут родину мою. Вот смерть ползет на фланге возле хаты, со свастикой противной на броне, но не сломить советского солдата, он добыл все-таки победу по весне. 4 года трудных испытаний, 4 года горя и потерь, а сколько было матерям страданий, что ждали с фронта мертвых сыновей. Тянулись дни, но день тот приближался, день долгожданный, радостный, святой, когда один последний штурм остался, и гимн победы грянул над землей. И в этот день священный и великий, когда Рейхстаг в бою повержен был, когда ура катилась многолико, когда солдат победу нам дарил. Живым и павшим, всем сынам отчизны, кто добывал победу на фронтах, кто не жалел ни с крови, ни жизни, салют грохочет в мирных городах. Представим день, добытый жизнью, кровью, сиротским детством, горем матерей. Тогда мы будем с большей любовью смотреть на белых в небе журавлей. Идут года, и о победе в мае шумят березки нежной листвой. Фронтовики наденут все медали за все бои и за последний бой.